1Е61 станочек. Автомат включили. Включай насос. Насос. Ой, не знаю. А, ну видно, что он бурчит. Видно. Включай. Подачу давай. Так, это подача поперечная давай. Это поперечная подача. Выключай. По скоростям этот. Пощелкай. Ага. Угу. На переборе там. Вот тут 1 к 8. Ага. Это малый, да? Угу. Ага. Да, я понял, что в подаче эти винт включи. Центральная. Да. Вот винт, да. Угу. Так, тут ручка вот эта должна быть в центральном положении, что у тебя не включается ни то, ни то. Вот включили маточную гайку и реверс дай. Ага. Тут еще отвод есть, когда режешь. Вот такое удовольствие. Так, смотри, тут у нас, ну вот они там, 2, 3, 4, 2, 3, 4, единичка, и тут 1, 2, 3. Ну, можно и попробовать. Ну вот она, станина, вот такая. Угу. Хорошо. Давай, поехали. И супертком съезжай. Ага. Пятнадцать. С плюсом. Пятнадцать. Тут нету сотки. Сколько длина? Миллиметров 120-130. Да, включай. Масло бежит. Видно. Смазка работает. Да, видно это. Друзья там. И он сзади вот тоже на подшипник, вот она капает, все бежит.